Пробуждение, Андрей Николаевич Степанов. В каждом атоме воздуха слышится голос Бога. Ангел, порхая между звездами, белую строит дорогу. Видишь весны отражение в маленьком зеркальце лужи. Каждой дождинкой упавшей Бог нас спасает от стужи. Сможешь отдать все на свете? Просто отдать, не жалея. За майский ласковый ветер, за легкий сумрак в аллеях, за колокольные звоны, за стан бирюзовый гибкий. Сможешь довериться Богу, сердце наполнив улыбкой? Сладость замерзшей рябины, музыка нежного снега, каждый рассвет лебединый, каждая искорка неба, вся эта радость от Бога, все это счастье земное. Белая льется дорога прямо за черной стеною.